привет! Вот мы видим порог мятый, крыло. Все это после аварии неуправляемого заноса. Также видим, вылетели фары противотуманные. А вот сейчас будет сам занос. Вот побрил кусты. Так, к ремонту мы готовы. Запчасти все на месте. Ну, осматриваем лакера. И будем приступать к снятию колеса. Сперва я делаю правое. Вот большим баллонным с ним, а маленьким докручиваю болты. Вот вид без колеса. В принципе, ремонт очень легкий. Вот снимаем клипсы. Клипсы тоже я заказывал отдельно. Так, это брызговик. Его тоже снимаем. Снимаем и от пыльников остатки. Вот вид без пыльника. Стойка. Старый локер. Вот новые. Я заказывал из Румынии. Шли 2 недели. Ну и не так дорого. По 700 рублей. Пыльники по 350. Вот уже стойка с новым локером. Клипсы ставим по местам. Вот пыльники. Ну, это бокс, где я ремонтировал. Вид спереди, вид сзади. Это следующее менял. Уже на улице потеплее стало. Ну и все, в общем-то. Всем пока. Остальное во второй части.